Дікреатив у соціальній сфері, він є набагато складнішим, набагато вивагливішим, ніж у комерційні. І ті роботи, які показував Діма, напевне, вас переконали в цьому. Але, звичайно, багато хто з вас, напевно, думав, ну так, ЮНХСА, ну так, фонд Антіспіт. А де ж мені взяти ресурси? Як же я можу претендувати на те, що мені допоможуть зробити якісну комунікацію? Яким чином я можу дослухатися до тих рекламістів, які дійсно не є байдужими, які дійсно про те, щоб допомогти щоб зробити свій внесок, про те, щоб змінити цей світ на краще? Сьогодні в нас в залі присутня одна така людина. Це Олександр Голов, який є виконавчим партнером теж рекламного блудінгу CMS, а також є засновником такого великого, на мій погляд, унікального проекту. І саме під ці потреби був створений. Я говорю про біржу соціальної реклами. Напевно, така велика аудиторія сьогодні зібралася, зокрема, тому що вам цікаво послухати, що ця біржа може запропонувати а, для покращення ваших комунікацій, ваших стратегічних комунікацій. Я запрошую на запитати. Готові, будь ласка, запитання, бо в нас після цієї презентації буде сесія запитань відповідь. Ну, собственно говоря, расскажу про работу социальной рекламы и на ее примере э, вообще о том, как лучше коммерческим организациям взаимодействовать рекламные агенты. Э, в принципе, спускали мы этот проект больше 7 лет назад, и тогда в рамках рекламной коалиции мы, общаясь там с, с, как с ведущими рекламщиками, поняли, что существует некая проблема, которую в общем -то, мы можем попытаться решить. Мы поняли, что у некоммерческих организаций часто вот возникают такие вот вопросы, проблемы, на которые они не знают ответа. Например, я знаю, что социальную рекламу по закону можно разместить бесплатно, но многие думают, а договориться об этом нереально. Куда мне идти, чтобы об этом договориться? Мне нет денег на создание качественного креатива. Так что придется придумать что-то самим или там, обратиться к знакомым, которые думают, что могут придумать что-то для меня. Я не профессиональный маркетолог, я могу только о такую коммуникационную стратегию выбрать для подвижения. Ну, собственно говоря, мы подумали, что мы можем помочь решать эти проблемы. И, с другой стороны, есть интерес рекламных агентств работать бесплатно на некоммерческие проекты. Ну, мой коллега рассказал уже про... Этот пункт. Социальная реклама, на самом деле, это естественное выражение социальной ответственности рекламного агентства. То есть, на самом деле, правильная социальная ответственность – это то, что ты делаешь в рамках именно своей деятельности на благо общества. Только, наверное, в рекламной индустрии есть действительно мозги, которые, могут, которые очень хорошо знают, как влиять на поведение людей. Только обычно поведение людей – как бы это покупка товара, да, вот, применить к основной работе рекламного агентства. Но это может быть, в общем-то, изменение социального поведения людей. Возможность сделать фестивальный проект. А, как правило, а, вот именно некоммерческая реклама дает уникальные возможности. В коммерческой рекламе фактически никогда нельзя использовать негатив. Ну, есть некое такое табу, как бы вот негативные сообщения. Ну, мы как бы, обсуждали негативные сообщения, что они реально цепляют, они не реально работают в э, некоммерческой рекламе, но в коммерческой рекламе есть некая там. Э, людям прикольно что это такое, вот такое, что вот, э, ну, вызывало такие эмоции. А, ну, интересная работа это инструмент мотивации персонала агентства рекламного. Потому что, в принципе, когда есть креативный отдел, важно, чтобы люди приходят в рекламное место, чтобы делать что-то интересное соответственно, некоммерческая реклама дает такие возможности. Итак, мы создали биржу социальной рекламы. Биржа социальной рекламы это некоммерческая организация, созданная в рамках всей рекламной коалиции. В основном, в принципе, коммуникация происходит через сайт, social.com.ua. advertising.org. А наша деятельность помогает некоммерческой организации, государственной организации делать качественную социальную рекламу. То есть то, что мы делаем. Мы бесплатно помогаем разрабатывать коммуникационную стратегию, ставить э, задачи для создания рекламы, именно написать тот самый бриф э, или те задания для рекламного агентства, который будет понятен креативному директору. Часто, когда к нам обращаются некоммерческие организации, со своими задачами с ними садимся, обсуждаем эти задачи и э, в конечном итоге бывает в вообще на несколько другие решения, а, и тот бриф, который фактически идет рекламное агентство, очень часто не совпадает с тем видением, которое, которое было в некоммерческой организации. А, были случаи даже, когда мы говорили, что ребята, ваши проблемы с помощью социальной рекламы не, не решаются, в принципе, не, не надо тратить на это время. Организовываем тендер на бесплатную разработку 10 ведущих рекламных агентств. То есть после того, как бриф составлен, мы рассылаем по своей базе данных этот бриф всем креативным директорам крупнейших рекламных агентств, еще там продвигаем через свои профессиональные ресурсы и смотрим, кто заинтересован. Ну, как правило, одно-два агентства всегда проявляют интерес к брифу. Бывало такое, что и пять агентств проявлял интерес к какому-то брифу, и мы организовывали некий тендер, причем все рекламные агентства участвовали в нем бесплатно, потому что ну и договориться о бесплатном размещении рекламы. На самом деле это такой более сложный вопрос, потому что плюс-минус легко договориться о бесплатном размещении можно только, наверное, с наружной рекламой, потому что там есть некие механизмы заинтересованности. То есть владельцу счетов намного выгоднее разместить социальную рекламу, чем не разместить ее вообще, это с точки зрения вложения. А если нет коммерческих заказов, соответственно, счеты пустуют. А, сложнее разговаривать с телевидением, вот, для а, нее так, плюс-минус, достаточно, как бы, можно на каких-то нишах вот региональных каналов национально всегда сложно, а, ну, как бы, с прессой и с интернетом, там, с радио плюс-минус тоже можно что-то думать. А, это сайт, это первая, как бы, страница сайта. Тут есть две основные кнопки. Для заказчика социальной рекламы нажимаете на нее, и вам там, собственно говоря, есть там пошаговая план что куда идти, что заполнять, к кому обращаться. И для создателей социальной рекламы, ну, тоже для рекламных агентств, там никакие бифы размещены. А, миссия. Превратить социальную рекламу в эффективный инструмент решения проблемы гражданского общества. Дело в том, что, опять же, возвращаясь к началу нашей деятельности, мы поняли, что очень много социальной рекламы делается непрофессионально. Uh, то есть часто это были упражнения креативности. Давайте придумаем какую-то интересную штуку. А будет она работать, будет решать задачи, uh, вообще непонятно. Поэтому миссия как бы, заключается в том, чтобы поднять уровень именно социальной рекламы с помощью использования лучших умов рекламного сообщества. Принцип, который мы придерживаемся, то есть социальная реклама это никоим образом не искусство, а прагматичный инструмент изменения общественного поведения гораздо в лучшую сторону. Мы всегда должны думать об эффективности. Сработает компания, не сработает компания, это самый важный критерий. А, яркая креативная социальная реклама, которую не понимают люди, хуже простой наработающей рекламы. То есть тут очень важно не переборщить. То есть, мы стараемся со своей стороны тоже моделировать рекламное агентство, а, потому что как бы, когда приходит бизнес социальная реклама, то думаем, о сейчас мы уже придумать какую-то штуку, получим приз там на каком-то фестивале. А часто работают какие-то более простые вещи, и какие-то заумные вещи могут, в общем-то, для потребителя быть непонятны. И более, что очень часто сообщения социальной рекламы адресованы, скажем, таким ну, простым гражданам, да, для которых, в принципе, понять простые сообщения. Социальная реклама должна создаваться и размещаться бесплатно что мы стараемся обеспечивать рамки своей деятельности. То есть, э, если уже говорить конкретно, э, что э, то, что рекламное агентство делает бесплатно, это придумывают идею, они могут, э, как правило, бесплатно сделать имидж, то есть некий макет. Э, бесплатно можно разместить средства массовой информации в основном в гармошке, но э, с, как правило, нужно потратить деньги на печать постера. Э, если нужно снять ролик, то в принципе Рекламное агентство готово там, сделать там супервизию производства ролика бесплатно. Но какой-то бюджет потребуется. Как правило, продавцы студии, если заинтересованы в этом проекте, они могут сделать большую скидку, но как бы, за нулевой бюджет вы ролик не снимете. А, ну и в целом мы представляем рекламное сообщество в целом абсолютно прозрачным и ангажированным в своей деятельности. То есть, э, как бы, действительно организация некоммерческая, хотя в нее уходят коммерческие игроки, мы как бы в этом плане там нейтральны. А реально смотрим за тем, чтобы реклама была э, самой качественной. Агентства, которые участвуют, ну вот собственно говоря, предыдущий коллега как раз показывал, особенно первый пример э, для компании «Влечаю», как раз он прошел через бюджет социальной рекламы. Фактически это все ведущие, ведущие игроки индустрии. Ну и несколько картинок с примерами рекламных компаний. Все, что там делалось там, в последнее время. Компаний достаточно много. Каждый год, я думаю, что там ну, порядка 10-20 компании проходят через биржи социальной рекламы осуществляются с помощью этого механизма. Кто-то видел Ну, mm -hmm. Спасибо. Mm -hmm.